назад. Она? Да. Вон. Так, цель. Ты чуть сюда уйди. Я чуть левее уйду. Вижу движение. Они заняли позицию, там доты. Скорее всего, там будут сидеть. Налево перебегает. Да, на 11. На 12 один вправо на час идет. И один на 12 ровно переместился, с часом на 12. Перемещается на 11. Спать отсюда. -1. Еще один слева. Он раненого поднимает. Убил. -2. Контрите слева. Блять. Деревню? Деревню там выебень матери народ. Там наши снайпера сидят, блядь, минимум 3. Этого я достал все-таки. Какого? А вот который крайний самый был, в черном. Черный?
Да, ну вот который вот здесь вот сидел первым. Он, блядь, за ветками сидел. Я в ветки сначала попадал, не пробивал. Влево куда-то. Вот туда. Блин. Слушай, там какой-то вон это. Блядь, вот фиксируется. Вон там вот тут кто-то вот слева, прям с конкретного лева. Вон там он. Так, вон лежит. Ага, вижу. Видишь? Да. Хуярит. Минус. Я двоих там подстрелил. Двоих? Второй его хилить стал, я его подбил вроде. Они лежат оба. Дай по ним очередь, пускай уйдут. Ну вон тем двум лежачим. Ну второго вроде подстрелил, он тоже лег, не знаю. А? Да, вот туда стреляешь, правильно. А, вон он где. Все, теперь я увидел. Ранен. Что, ты свой, что ли? Я хуй знает. Ну вон и одного я там убил какого-то, блядь. Пусть. Нет, он меня подранил. А, тебя подранил? Да, меня подранил. Я тебя вылечу, блядь. Это, он где остался? Там же. А,